Вот уж вечер, роса блестит на крапиве. Я стою у дороги, прислонившись к иве. От луны свет большой прямо на нашу крышу. Где-то песнь соловья вдалеке я слышу. Хорошо и тепло, как зимой у печки, и березы стоят, как большие свечки. И вдали за рекой видно за опушкой сонный сторож стучит мертвой колотушкой. Пойду в скуфье смиренным иноком или белобрысым босиком туда, где льется по равнинам березовое молоко. Хочу концы земли измерить, доверясь призрачной звезде, и в счастье ближнего поверить в звенящей рожью борозде. Рассвет рукой прохлады росной сшибает яблоки зари, сгребая сено на покосах, поют мне песни косари. Погасло солнце тихо на лужке, пастух играет песню на рожке, уставясь лбами слушает табун, что им поет вихрастый гамаюн, а эхо резвое, скользнув по их губам, уносит думы их к неведомым лугам. Любя твой день и ночи темноту, тебе, о Родина, сложил я песню ту. Цветы мне говорят, прощай, головками склоняясь ниже, что я навеки не увижу ее лицо и отчий край. Любимые, ну что ж, ну что ж, я видел их и видел землю, и эту гробовую дрожь как ласку новую приемлю. И потому что я постиг, всю жизнь пройдя с улыбкой мимо, я говорю на каждый миг, что все на свете повторимо. Не все ли равно, придет другой, печаль ушедшего не сгложет, оставленный и дорогой, пришедший лучше песню сложит. И песня внемля в тишине, любимая с другим любимым, быть может, вспомнит обо мне, как о цветке неповторимом.